Итак, как почистить вентилятор, не разбирая компьютер? Потому что разбирая, порой мы можем чего-нибудь сломать в корпусе, например. Берем такую щеточку, можно зубную щетку, можно, да любую щеточку, кисточку можно для рисования даже взять. Смачиваем водой и начинаем так аккуратненько, раз, несколько раз. И вот так по порядку крутим и прочищаем. Тем самым у нас станет чистенький и не будет шуметь.